Я підтримую цей бойкот. Вважають Крим е, російською територією. Вважаю, що це правильне рішення е, бойкотувати їх. Позитивно ставлюся. Чому? Тому що е, українці це велика нація і по великій нації не можуть тупати ногами, навіть якщо ти Кока-Кола. Ні поки ніякого бойкота. Те, що написали двоє чоловік. По-моему, Кока-Колу нужно не пить по, не по причине картографии какого-то агентства, а по причине самого напитка. Да, ну, выбачилось. Мало у кого есть какие ошибки. Не, я вообще против. Я не считаю это каким-то странным. Ну, ошиблись люди. А в чего они бойкотируют? Ну, я, на самом деле, вот только что услышал, и мне это не нравится. Черт возьми, а есть аналоги кока-колы? Росинка, <laughs> Росинка делай что-то? Я не пью газированные напитки. Ну, наверное, да. Ну, в любом случае, я буду продавать. Даже если все откажутся от нее, она будет все равно в продаже стоять. Понятия не имеем, никак не относимся, мы ее не пьем. Я пью. Я, я среди друзей, сейчас чувствую, но не все в это питание, ну, так вот. Вы же тоже, как вы пьете? Пьете, по-любому пьете. И вы откажетесь из-за нее, из-за того, что Крым на карте, просто на, на этикетке. Сорвал этикетку, выпил на самом деле. Ну, как бы, да? Ну да. Но В принципе, это плохо. да. Это, это плохо. плохо, конечно. Но вы не Я ее и так не пил, я пепси пью. Пепси так, так же пепси. само. Ого, не, ну... все. Мы перешли на чай. Мы вы будем зеленый чай пить. Мы будем это пить зеленый позитивнее. чай. <laughs> это будет классно. Все.